Официально старе, хотя мне всего 23. Приняла это не по первым морщинам, а потому что вместо хочу айфона Dyson я внезапно захотела моющий пылесос. Сэкономить просто кучу денег на химчистке. С появлением доченьки при доченьке химчистка нам нужна чаще, чем нам дается выспаться. Диван у нас новый, но уже в стиле дети здесь были. Сок, каша, какие-то загадочные пятна, происхождение, которое никто не помнит. В общем, я сплавила ребенка в сад и пошла мыть диван. И вот честно, я не ожидала. Он так быстро и легко все отмывал, что я испытала такое счастье, как будто не диван, а судьбу себе почистила. Дальше дошла до стульев. Этим вообще просто вечный капец. Застарелые пятна, йогурты прошлых лет, соки прошлых жизней. Но пылесос справился и с этим. И вот, честно говоря, я стою, смотрю на чистый диван и думаю, если стараешься так кайфовать от моющего пылесоса, то я, в принципе, и не против. Айфон, так сказать, подождет, у меня теперь тут новая любовь уборочная.